Ситуация такая. Сегодня появился очень странный шум. Непонятно откуда. Разобрал уже половину торпеды. Я не понимаю, откуда этот шум. Да, кстати, если обратите внимание, перевернут щиток. Я его специально перевернул, чтобы понять, он шумит, не он. То есть я вот трогаю тут руками периодически. Вроде не он. Чувствую, будто вот то ли из крыши шум. Но из крыши тоже вряд ли. Я снял защиту от солнца, короче. Не видно сейчас, ладно, не буду свет включать. В общем, нет, не помогу. Руку сунул под крышу, там тоже ничего нету. Там, в принципе, нечему. Звук-то такой пластмассовый, вот. Сейчас специально по неровностям пройдусь. Вот, слышали, да? Сейчас. О. Я надеюсь, слышно.